Эх, с удовольствием сходил нынче и покатался на Андроновский пруд. Пруд, на который в детстве часто гоняли и катались на санках. Сколько санок перегнули, прыгая на кочках. Вперед! Вперед! Санки, линолеум, черт знает, какая покрышка от камер. А единичные люди, у которых были снегокаты, вызывали зависть в глазах. Ну и просьбу, конечно, прокатиться хотя бы раз. Катались и на лыжах, сколько лыж попереломали. Сейчас, конечно, кажутся и горки не такими большими, хотя начинаю замечать, что чем старше становишься, тем опять же страшнее ехать с горки по этим трамплинам или прыговым кочкам. Но ничего, зима, ура! Затормозил.